Киристу ми. Окреми не ей з себе, де ей ту кламене. Бо так говорить Дух Святий, точно я пам'ятаю. Бог дійсно знамення правди, істини. Павіна є, криве на Гелту. Воздушна тривога, криве на Гелту. Ну не бойся, криве на Гелту. Ибо силу я тебе даю народ твой. Ибо истина, любовь святая, она укрепляет тебя. Не отходи от источника правды, жизни, которая ныне протекает через слово мое, Романа Гелту. Жив я, и жива душа твоя, Романа Гелту. Ибо битва идет, Романа Гелту. Битва между рыбинасками на глазах духами славы Небесного. Верой живой я хочу, чтобы ты вооружился. Ибо битва твоя, Романа Гелту, не против крови и плоти. Милость святая велика, Романа Гелту. Ибо я дающий жизнь. Жизнь от источника благодати моей, Романа Гелту. И я не оставлю тебя, Роман. Ибо начало мудрости страх Господен. Не бойся, не страшись, ибо я веду тебя, Романа Гелту, ибо я укрепляю тебя, Романа Гелту. Возвысь голос голубица, Романа Штемена, голос жизни, и не отворачивайся от меня. Ибо если ты будешь в благодарности благодарить за это, что я допустил, кровоногалку, чтобы спасти души твоих, кровоногалку, души твоих детей, внуков, кровоногалку, ближних, кровоногалку, родных, кровоногалку, ибо спасешься ты и дом твой, если верен будешь мне, если будешь доверяться, если будешь полагаться, я не пройду мимо дома твоего, кровоногалку. А тебе нужно, Романа Гелту, помазать косяки перекладины в пересердец своих кровью моей, Романа Гелту, и не отступать от ревенеска наглады слова моего, ибо слово имеет жизнь, оно в силе духа моего, Романа Гелту, ибо истинные поклонники, поклонятся в духе и истине, борьба идет. Но сила есть, Роман Гелту, ибо я подаю ее. Аминь.